кажется, рыбалка — это что-то похоже на рак головного мозга. Пухоль только все больше и больше становится. Неизлечимо. Мне нравится. Ой, в Красково сегодня на Пехорочке. Поскольку вчера рыбалка не удалась из-за слома катушки дурацкой, взял сегодня китаец. Катуха Серфмастер. Он мужик ловит на магнит. Здравствуйте. Воблеров много попадается? Воблера там попадаются? Ну хоть так поинтереснее, да, чем рыбалка? Рыбалочки? Но это взаимосвязанные вещи. Зато без зацепов. Ну ладно, успехов в рыбалке. Взял вот такого китайского серфмастера. Ну, я не знаю, китайская она или не китайская. Канадский лист там нарисован. Не знаю, может, канадцы. Вот, ладно. Канадцы made in China. Сейчас сделаем по первому забросику. Уже добрались до автомоста, который, не знаю, как называется. Вот такой у нас есть джерк. Вот от Сергея джерк на щуку. Не, ну будет сегодня хоть одна-то поклевка. Или надо идти на старые места? Хочешь что-нибудь поймать? Ну что, по шпалам, по шпалам. Давай, погнал. Какой-то экстрим. Главное не оступиться. Че, пошвыряем здесь, может? Голавлик. Он решил половить, чувак. Красава. О, смотри, какой-то мешок. С бабками, наверное. Деньжищи там большие. О, стану здесь. Сниму обзорчик. Вот такая вот река Пехора. Блин, да когда же этот мост закончится? И чё, как? Ты отсюда прыгал, что ли? Чё-то стрёмно. Чё, прямо вот так и совершил прыжок? Ну нахер. Я слезу аккуратненько. Пожалуй. Опа, от вчерашних падений не хватило. Надо бы как мужик магнит покупать. Сейчас бы нашвыряли бы. Изучили новый участок. Ничего особо не изучили, но а мутки там есть. Места есть прикольная. Щучка, в принципе, где-то сидит. Что-то кушает. Но что-то не наши воблера. Сейчас пойдем обратно на отработанные точки. Хоть что-нибудь поймать.
страшно. Время бежать. Ох, блин. Не так все просто тут. Вроде шанс есть. Высота-то приличная. Вот так вот. Так, поездов нет вроде. Что это такое интересное? Это не стрелки? Оба. Ой, блин. Вроде не стрелки. Так. О, перебежали. А теперь спуск вниз. Но спускаться куда проще. Что, осталось вообще чуть-чуть времени половить. Надо попробовать что-нибудь до заката поймать. Так, сегодня хотел снять обзор на покупку. Вообще рыболовная тема. 2 сосиски в упаковке. Сосиски ганноверские. Вот такая вот тема. Сейчас мы их закусим. Ой, точнее, сейчас мы их поедим. Что-то сегодня вообще ничего не клюет. Так, единственный вот косяк в этой упаковке в том, что она без надрыва, что ли. С надрывом. По сосиске на брат. Так, сейчас попробуем. Такая бумажная. Но сейчас вообще ништяк. Мусор, смотрите куда. Ужас какой. Рюкзак кинул. Давай на сосиску. Бля. Давай попробуй спустить, что ли. Хлеб нужен? Давай я свой возьму. Это судак, что ли? Нет, это Сом? Судак. судак в натуре. Это не щука. Стой, стой. Держи. Сюда, близко. Давай, давай. Нет, судак. Судак? Да. Судака зацепил. Судачина. Вот это бонус, блядь. Вот это бонус. Это мой рекорд. Слушай, а весов нет? Нет. Вообще. Около 2 штуки, наверное, где-то. Вот это клык. Вот это клык. Откуда ты здесь, братан? Есть, значит, судак тут. Откуда ты просто взялся? Вот, смотрите, какие водятся. Сюда? Да, вообще я сам не ожидал, если честно. Здесь? Да. А где ты? Да вот, прям под берегом сделал. Выход, походу. Все, все. Да все. Так, ну что, надо сфоткать его. Такого судака когда еще возьму? И забирать сюда? Не, нафиг он нужен. Пусть. Так, братан, все, сейчас тебя. Да я тоже первый раз. На соревнованиях там типа судак, зачет идет. Какой судак? Вот такой бы зашел бы на соревнованиях судак. Че, пойдем его там отпустим. Вот, все. Ща, братишка, отпустим тебя. Блин, где эта вспышка?
Чтобы он просто в кадр попал, надеюсь, попадет. Глазастенький. На мостике, да, его выпустить? Давай, клыкастый. Все, красавчик, ушел. На реке Пехорка будет такой судак. Вообще, что судак будет. На воблера еще я судака вообще не ловил. Вот это ништяк. Не, ну все-таки мне кажется, душечка. Все-таки такой он увесистый был парень. Ну отпущено, не знаю, запечатлела камера. Но все отпущено. Мы в пакет не кладем хоть. Последний заброс. Ну, Зюй, ну нытье, Кузьмин, спасибо. Я ною только потому, что ты это котируешь. Нытье. Да, детка. Все, до встречи. В следующих видео. Подписывайтесь, следите за судачка, ставьте лайки. Пишите всем позитива. Все, домой. Пора домой.